Я так подумала, что когда мы снимали там видео, не было видно масштаба этой метели. Вот вы можете увидеть сами. Просто все снежинки. Мы просто идем домой, и я говорю, Наташа, давай снимем, покажем людям, во что это все превращается, насколько глобально, масштабно. Это метель. Сейчас, слушайте, наверное, будет очень смешно. Они остановили просто мимо проезжавший эскалатор. Трактор. А, это трактор? Это не важно, это трактор, это эскалатор. Слышишь, Экскаватор. Эскалатор в метро. А я как сказала? Ты потом посмотришь. Я думаю, меня все простят. Слушайте, между прочим, хочу сказать, что я стою в одежде не своей. Я вообще приехала в Киев в весенней одежде, в туфельках, такие пальтишечки, белые курточки. Вот это вот по сусекам нашкребли, меня одели. А ты слишком быстро показываешь. Я как вот это, не знаю, как чукча с севера сейчас выгляжу, ну ничего, думаю, забавно. Вся скукоженная, потому что снег в глаза летит. Давайте посмотрим, как они будут сейчас выезжать. Это не трактор. Это чистящая машинка. Это экскаватор. Трактор. Ай, блин, тоже мне. Дома поговорим. Нет, ну я еще такого не видел. Давай. Что давай? Нет, мы видели, чтобы вы увидели, как они толкают ту громилу, по-моему, это Mercedes Sprinter. Похоже, что он сам уже справился. Все, пойдем, я уже не могу, я уже такая перекошена.